стихотворение помним. Николай Заремба. Давно умолк последний выстрел, последний стон сороковых. Спешат года походкой быстрой, и тает строй солдат живых. За наши жизни умирали те, кто сегодня старики. С последним выдохом кричали: вперед, смертям все вопреки. От вражий глаз, прикрывшись веткой, он бить без промаха умел. Лишь глаз припав к винтовке меткой, от напряжения немел. Один, другой, их меньше-меньше, захватчиков земли моей. И в майский день порою вешний не стало их, и мир светлей. Пройти пришлось вам пол Европы, чтоб их добить в норе своей. Войной забрызганные стропы, не заметая суховей. И время всем наш день победы напомнить памятный глагол врага, а эту нашу кредо бить там, откуда он пришел. Земной поклон солдат от жизни, от всех, кого ты заслонил. Ты спас свободу, честь отчизне, потомках память заслужил.